Следующая история пришла к нам от медбрата, который работает в крупной клинике в пригороде Мюнхена. Он попросил не называть его имени, но заверил, что события той ночи навсегда изменили его отношение к тому, что мы называем реальностью. Это случилось глубокой осенью, около 3 лет назад. Отделение травматологии, где он работал, находилось на 3-м этаже старого корпуса. Здание было массивным, с высокими потолками и длинными коридорами, которые по ночам казались бесконечными. В ту смену было на удивление тихо. Большинство пациентов спали, а дежурный врач ушел в ординаторскую, чтобы немного вздремнуть. Медбрат сидел на посту, заполняя электронные карты, когда услышал звук открывающейся двери лифта в дальнем конце коридора. Он посмотрел на часы, было 3 часа 15 минут ночи. Время для посещений давно закончилось, а поступления новых пациентов обычно сопровождались звонком из приемного покоя, которого не было. Он встал и вышел в коридор, чтобы проверить, кто пришел. В полумраке, освещенном лишь дежурными лампами, он увидел высокую фигуру мужчины. Тот был одет не по сезону, на нем был длинный серый плащ старого покроя и шляпа, которую он держал в руках. Мужчина шел уверенным, но совершенно бесшумным шагом. Казалось, его ботинки не касаются линолеума. «Извините, посещения запрещены, вам нужно уйти», — громко сказал медбрат, направляясь к незнакомцу. Мужчина не остановился и даже не обернулся. Он продолжал идти прямо к палате номер 312. В этой палате лежал молодой парень, попавший в аварию на мотоцикле. Его состояние было стабильно тяжелым, он находился в коме уже 2-ю неделю, и врачи не давали никаких прогнозов. Медбрат ускорил шаг, чувствуя нарастающее раздражение, смешанное с необъяснимой тревогой. «Сэр, вы меня слышите? Туда нельзя!» — крикнул он уже на бегу. Незнакомец подошел к двери 312-й палаты и, не открывая ее, просто шагнул сквозь закрытое деревянное полотно. Медбрат замер как вкопанный. Он отчетливо видел, как ткань плаща растворилась в древесине двери, словно это был туман, а не материя. Преодолев оцепенение, медбрат подбежал к палате и рывком распахнул дверь. Он ожидал увидеть кого угодно, но комната была пуста, если не считать пациента, подключенного к аппаратам. Окна были закрыты, жалюзи опущены. В помещении не было никого постороннего, но в воздухе висел отчетливый, густой запах озона и, как ни странно, табака, хотя курение в клинике было строжайше запрещено десятилетиями. Медбрат подошел к кровати больного, чтобы проверить показатели на мониторах. Сердцебиение пациента, которое до этого было слабым и аритмичным, вдруг выровнялось. Ритм стал четким и сильным. И в этот самый момент парень на койке глубоко вздохнул и открыл глаза. Это было первое его пробуждение за 2 недели. Когда позже, уже утром, приехали родители парня и медбрат, все еще находясь под впечатлением, осторожно описал им ночного гостя: высокий рост, серый плащ, старомодная шляпа. Мать пациента побледнела и заплакала. Она достала из сумочки старую, черно-белую фотографию. На ней был изображен мужчина именно в такой одежде. «Это его дедушка», — прошептала она. «Он умер еще до рождения внука. Но он всегда говорил, что будет присматривать за нашей семьей, что бы ни случилось». Медбрат до сих пор не знает, что именно произошло той ночью. Была ли это галлюцинация от усталости или действительно кто-то из иного мира пришел, чтобы помочь. Но факт остается фактом. После визита призрачного гостя безнадежный пациент пошел на поправку. А как вы думаете, дорогие слушатели, возможно ли, что наши ушедшие близкие действительно остаются рядом, чтобы помочь нам в самый критический момент? Напишите свое мнение в комментариях.